Зашел к нам в церковь парень чернокожий. Иисус Христос за черных умер тоже. Он русского не знал и знать не мог, но разве только русских слышит Бог? Не мог уразуметь он смысла пения, не мог понять он слов стихотворения, не понял он, о чем брат говорил, когда Святую Библию открыл. Но вот внесли в собрание вино, Христову кровь напомнило оно, и только наш служитель чашу взял, он понял все и также кротко встал. Теперь ему не нужен был дублер, он, как и мы, направил сердце взор на крест Голгофский с распятым Христом и вместе с нами мыслил об одном. В Молдавии, в Нигерии, в России до ныне чтят страдания Мессии, а там, где крест, не нужно лишних слов. Хвала Христу, что нет других Голгоф. Одна у нас для всех материков, пролитая Христом святая кровь. Аминь.